Всем привет, друзья, подписчики, гости моего канала. С вами Михаил. И сегодня у меня такая ситуация получилась. В общем, стирал белье, и машинка очень сильно при отжиме начала гудеть. То есть, вы знаете, такое чувство, как будто там что-то вот внутри мешается. То есть, я уже проверял везде. То есть, вот какой-то, знаете, вот такой вот непонятный шум, в общем, происходит. Причем это все происходит при отжиме. Вот. Поэтому, не знаю, может быть, кому-то это видео поможет. Потому что бывают такие моменты, знаете, когда там либо какая-то монетка попадает под барабан, либо какая-то пуговица, либо еще что-то, какие-то мелочи. И, конечно, все это мешает работе машинки. Вот, вызывать, конечно, слесаря там или какого-то мастера, на самом деле это, ну, достаточно дорого. Проще, наверное, купить новую машинку, но я попробую сегодня показать те варианты и найти тот предмет, который там все-таки шумит. Вот, и я думаю, что мое видео, надеюсь, кому-то поможет справиться с такой проблемой. То есть вот она начинает на режиме отжима, значит, очень сильно шуметь. Такое чувство, что она просто сейчас взорвется. Хотя она не прыгает, ничего. То есть внутри какая-то вот там что-то такое вот громыхает сильно очень. Так, ну для начала, конечно, вот нужно открыть, посмотреть вот в этих вот местах. Вот здесь вот, потому что бывает, знаете, какие-то монетки, там еще что-то, может быть, как говорится, улетает в эту машинку. В общем, здесь все нужно просмотреть аккуратненько. Все эти резинки, может быть, там что-то где-то. В общем, здесь я пока ничего не вижу. Здесь тоже, соответственно, ничего нету. Но все равно, как вот сейчас, вот, в принципе, она нормально, ничего такого, какого звука постороннего нету. Но когда вот она начинает на отжиме работать, что-то там ей мешает. Вот, слышно? Вот что-то там застряло, видать. Можно так вот посмотреть, но так, конечно, мы ничего там не увидим. Вот сейчас, значит, нужно тогда попробовать второй вариант. Это открыть вот эту вот панель нижнюю. Но она у всех, как говорится, по-разному открывается. У меня вот здесь внизу. И открыть фильтр, посмотреть, что у нас с фильтром происходит. Вот в этой стиральной машине, конечно, не очень удобно этот фильтр сделан. Вот здесь вот внизу. До этого у меня была машинка стиральная, прямо вот тут вот как бы он открывалась такая дверка. А здесь получается немножко его как бы вот ножничками, да, можно туда подлезть. И вот так вот его аккуратненько вот так вот открываем. Это специально так сделано, вот эти вот отверстия. Так. Вот так вот ее снимаем. И вот он наш с вами фильтр. Так, и сейчас я постелю какую-то тряпку, полотенце, наверное, потому что польется вода. Сейчас я буду открывать. Так, вот он мой, вот эта крышка, которую фильтр, вот она держит, да? Я ее открыл, там полилась вода. Вот, я вам хочу сказать, что вообще хотя бы раз в год это все нужно по-любому чистить, потому что какие-то грязь, вот от порошка, вот это все остатки, все это надо вымывать, оттуда вычищать по-любому. Так, ну вроде бы там никаких посторонних предметов у меня нету. Там вот этот вентилятор, который засасывает все это дело. Ничего там лишнего такого я, ребят, не вижу. Или к счастью, или к сожалению, не знаю. Вот, так что сейчас будем смотреть другой вариант. Как извлекать какие-то посторонние предметы. Так, фильтр вот этот мы промыли, почистили. Короче, ставлю его вот так вот обратно. Закручиваю. Ну вот я говорю, что в каждой стиральной машинке он... Вот, все. Видите, она встала прям вот, все, туда зашла, она больше не крутится. Так, теперь, значит, я что делаю? Я обязательно отключаю из розетки. Вот, и, наверное, желательно все-таки перекрыть воду. Так, все, в общем, я буду перекрыл, от розетки отключил. Сейчас я буду снимать вот эту вот заднюю стенку. Для этого мне понадобится крестовая отвертка, вот эти вот винтики убирать, выкручивать. И будем открывать заднюю крышку.
Так, винтики все эти я открутил. Теперь вот эту вот крышку надо снимать. Сейчас мы вот в сторону берем, чтобы она нам не мешалась. Ну и, соответственно, вот он весь мотор здесь, барабан. Вот, конечно, нужно посмотреть. Может быть, даже проблема не что-то там попало. Может быть, этот гудеж идет из ремня. Хотя нет, с ремнем все нормально. Ремень нормально работает, все хорошо. Вот, но что-то, в общем, вот там вот какая-то вот внутри. И как вот туда попасть? А для того, чтобы туда попасть, нужно вытащить, снять вот этот вот нагревательный элемент. Для этого мне нужно будет взять ключ и вот это дело все откручивать. Так, прежде чем снимать, в общем, видите, здесь провода цветные идут. Соответственно, чтобы потом понимать, какой провод вообще к чему находится, либо вот пометить каким-нибудь маркером, либо вот так вот, знаете, на телефон снять, чтобы потом было понятнее вообще, куда что подсоединяется, какие провода куда. Вот сейчас я вот эти вот клеммы буду аккуратненько снимать, вытаскивать их отсюда. Так, ребят, вытащил я этот свой нагревательный элемент. В общем, видите, он какой весь грязный. Сейчас его надо будет в порядок привести, помыть. Вот. И теперь буду сейчас вот туда вот смотреть, что там вообще у нас происходит, что там вообще мешает. И немножечко можем почистить будет. Сейчас вот будем смотреть, что там. Там грязь, конечно, жуткая. Так, вот она, смотрите. Вот видите, вот сейчас я ножик взял. Так, сейчас, ребят, секунду. Теперь ее надо как-то оттуда, монетка, короче, попалась, да. Сейчас я буду оттуда как-то вот пытаться вытащить. Так, сейчас. Так, ну вот она, в общем, монетка вот эта, которая у меня там болтыхалась. И вот сейчас я буду тряпкой. Сейчас еще раз там просмотрю все на всякий случай. И вот это тут все, конечно, надо будет почистить, потому что там, видите, там просто грязища. Вот такая вот вода у нас, да, получается. Вот. Итак, в общем, все я там протер, все я там убрал, более-менее. Вот, теперь, значит, нужно нагревательный элемент вставлять обратно туда, в машинку. Для этого, значит, я подтянул вот этой вот гаечкой вот эту вот резинку с пластиной. Когда мы вставим ее уже вот в это вот отверстие, где вот она находилась изначально, да, вот эту вот гайку мы затягиваем. То есть подтягивается вот эта вот сама пластина, вот эта, и резинка как бы она уплотняется. То есть она тут сжимается, а здесь в боках она расширяется. То есть для того, чтобы все было герметично. Вставил я туда этот элемент нагревательный. Теперь затягиваю вот этот вот винт. Гайку эту затягивать буду. Затягиваем ее прям до конца туда. Так, ребят, в общем, я сейчас попробую включить машинку и проверяю, чтобы ничего не капало. Вроде все нормально закрутил, все аккуратно, все, ничего нигде не протекает. Вот, и сейчас будем закрывать заднюю крышку, так же, как открывали. Итак, друзья мои, вот, собственно, и все. Машинка стоит на месте. Конечно, нужно периодически чистить вот этот фильтр, который находится внизу. Чистить, скажем так, нагревательный вот этот вот элемент. Вот. Но опять-таки, да, что если что-то у нас с вами в машинку попало, нужно, конечно, все это пытаться устранить самим, потому что, ну, вызывать мастера очень дорого. Вот за машинкой, конечно, за техникой надо следить, и поэтому, может быть, мое видео кому-то пригодится и поможет в дальнейшем. Все, друзья мои, с вами был Михаил. Все, пока-пока, до новых встреч.